Знаете ли вы, дорогие друзья, как появился образ пирата? Конкретный образ пиратов, который мы сегодня с вами представляем, он действительно формировался в конце 17 века и начале 18 века в результате деятельности некоторых известных пиратов и событий того времени. Один из ключевых факторов, формирующих образ пиратов, была деятельность таких знаменитых фигур, как капитан Рид, Черная борода, Калико, Джек и другие. Эти пираты стали легендарными не только из-за своих преступлений, но и благодаря описаниям их выдающихся внешних характеристик. Черный флаг с черепом и костями, пиратская повязка на глазу, деревянные ноги и крюк вместо руки. Все эти детали стали символами пиратства в тот период. Этот образ пиратов утвердился именно благодаря золотому веку пиратства в начале XVIII века, когда крупные пиратские братства, такие как Пиратская республика на острове Нассау, процветали в Карибском бассейне. Это время оставило очень глубокий след в культуре и литературе, включая множество книг и романов, описывающие пиратские приключения, что усилило и закрепило стереотипы об облике и жизни пиратов. Пираты Карибского моря в начале XVIII века действительно оставили глубокий след в истории культуры, и их образ жизни и смерти стал частью легенды. Давайте рассмотрим несколько особенностей, которые сделали пиратов Карибского моря такими знаменитыми. Символика черного флага. То есть пираты использовали черный флаг с изображением черепа и костей, чтобы показать, что они не соблюдают морские законы и не подчиняются стандартам. Этот символ стал устрашающим и непримиримым знаком и предвестником опасности. Отсутствие закопанных сокровищ. В отличие от многих пиратских легенд, большинство пиратов не закапывали свои сокровища. Они тратили свои награбленные богатства на пьянку, на развлечения и на обеспечение себя. Это часто приводило к тому, что богатства расходовались очень быстро, и пираты вновь вынуждены были искать новую добычу. Жизнь в постоянном напряжении. Пираты подвергали себя постоянному риску, сражались с врагами и силами природы. Борьба за выживание и бурные приключения, а также неожиданные стычки с врагами стали частью их повседневной жизни. Равенство на корабле. Пиратские корабли были одними из самых немногих мест того времени, где царило относительное равенство. На корабле была установлена своя демократия, и добыча распределялась справедливо среди команды. Сплоченность. Пираты часто были людьми из отвергнутых слоев общества, бежавшими от жестокости и несправедливости. Их сплоченность создавала особый дух, которые прославили их в культуре. Итак, мы с вами разобрали образ пиратов, и, конечно же, такой образ пиратов Карибского моря в наше время часто ассоциируется с романтическими идеями о приключениях и свободе, хотя на самом деле их жизнь была очень сложной и часто кровавой. 1716 год вступает в период, который историки называют «золотым веком пиратства». Это время оказалось периодом, наполненным приключениями, кровавыми сражениями и свободой в просторах Карибского моря. Но чтобы понять, как это все началось, вернемся к XVI веку. С самого начала XVI века Карибские острова и побережье Америки становятся эпицентром торговли, связывая Европу, Африку и Америку. Торговые суда перевозили на своих палубах сахар, табак, кофе, драгоценные металлы и рабов. Эти торговые маршруты приносили огромные прибыли 5 ведущим колониальным державам –
Англии, Франции, Голландии, Испании и Португалии. В 1716 году пиратство вспыхивает на новый лад. Пираты, морские вольнодумцы, начинают действовать с такой интенсивностью, что в течение десятилетия становится настоящим мировым кризисом. По оценкам, общего количества пиратов в мире достигает 5000 человек. Иногда в истории ранее или позднее их число не было таким значительным. Пятерки ведущих торговых держав, конечно же, не могли остаться равнодушными к расцвету пиратства. Судьи не имели выбора, и самой тяжелой мерой наказания была смертная казнь. Таким образом, преступление против морской торговли становится одним из основных, исключительно серьезных преступлений того времени, и кара за него была жесткой и беспощадной. В начале XVIII века жизнь рядового матроса была непростой и часто несправедливой. Портовые города становились ареной для многих и очень громких пиратских приговоров, которые привлекали внимание моряков. Власти стремились проводить эти казни на публике, чтобы показать морякам, какая участь их ждет, если они решатся стать пиратами. Многие моряки симпатизировали пиратам и считали их своими союзниками. Пираты часто привлекали новых членов экипажей судов с черным флагом из числа моряков. Это может показаться нелогичным, учитывая, что пиратам грозила смертная казнь, но большинство моряков, становясь пиратами, не стремились к наживе или поиску сокровищ. На самом деле, многие пираты не зарабатывали состояние и не копали сокровища где-то на отдаленных островах. Их двигала необходимость справедливости, равенства и свободы. Рядовой матрос на торговом судне сталкивается с тиранией капитанов и несправедливыми условиями жизни. Пираты, с другой стороны, предлагали равноправие, демократию и справедливое распределение добычи. Таким образом, выбор моряков стать пиратами не всегда определялся жадностью или желанием наживы. Это был выбор в пользу свободы, равенства и справедливости, встреченный симпатией многих моряков, несмотря на риски и связанные с этим путем. В начале XVIII века жизнь рядового матроса представляла собой трудную действительность. Молодой мужчина около 27 лет, не из высшего сословия, сталкивался с выбором 3 потенциальных мест работы: на военном корабле, на торговом судне или на судне, перевозившем рабов. В то время корабль был вершиной технологического прогресса, превосходящим современные космические ракеты. В начале XVIII века такие суда могли перевозить сотни тонн грузов между континентами, снабженные десятками пушек. Эти корабли стали главным фактором в развитии мирового капитализма, а страны, такие как Англия, Франция, Голландия, Испания и Португалия, владели впечатляющими флотами, делая их мировыми сверхдержавами. Однако жизнь рядового матроса, управляющего этими выдающимися технологиями, была невероятно тяжелой. Долгие морские путешествия, низкие жалования и недостаточное питание делали ее крайне трудной. Шутка среди моряков того времени заключалась в том, чтобы их еда была способна бегать. Суда не имели холодильников, поэтому свежую провизию было очень сложно сохранять, что приводило к быстрой порче и появлению вредителей. Кроме того, существовала суровая дисциплина и плеть, так называемая кошка с 9 хвостами, использовалась для наказания. Это плеть, которая была сделана из корабельных канатов. Она наносила такую боль, что вырывались куски кожи при ударе. Наказания проводились публично, чтобы на кораблях поддерживать порядок, и матросы подвергались им из-за нарушения дисциплины. Смертность среди матросов была чрезвычайно высокой. Моряки умирали молодыми, их профессиональная жизнь в среднем составляла 7-8 лет на корабле.
Это означало, что в течение 7-8 лет они могли погибнуть в бою от побоев или подхватить смертельные болезни, такие как малярия. Именно из-за таких условий многие моряки с готовностью переходили на сторону пиратов. Жизнь на пиратском корабле была устроена совершенно иначе. Пираты предпочитали компактные и маневрированные суда, на которых могла поместиться команда из 80 человек и 10 пушек. Это было более чем достаточно для нападения на торговые суда. Большинство пиратов предпочитали небольшие корабли, но существовали исключения, такие как Бартоломью Робертс, то есть Черный Барт, который командовал кораблем с несколькими сотнями человек и почти 50 пушками. Существенное отличие пиратских кораблей заключалось в организации. Пираты выбирали себе капитана даже в условиях, когда большинство моряков не имели таких прав. Пираты могли голосовать и выбирать своего лидера. Это давало им возможность влиять на принимаемые решения. Кроме того, на пиратских кораблях избирался человек, контролирующий капитана, чтобы он не превышал свои полномочия. Любой пират в любой момент мог предложить выборы нового капитана, и если большинство поддерживало идею, то выбирался новый лидер. Это был необычный подход, и применялся он также и к дележу добычи. На пиратском корабле отсутствовала разница в жаловании между капитаном и рядовым матросом, так как это было на военных кораблях. На военных кораблях эта разница могла составлять 100 раз, в то время как на пиратских судах никто из команды не получал фиксированной платы. Вместо этого все участники делились в общий котел, и добыча делилась приблизительно поровну. Более опытные и навыками важные моряки, такие как те, кто обладал навигационными навыками, могли получать чуть больше доли. Максимум равенства и демократии соблюдался также в распределении добычи. На пиратских кораблях того времени можно было увидеть 30, 40 и даже 60% чернокожих членов команды. Это было необычно для того времени, но эти элементы создавали образ на пиратских судах, где соблюдалась некая форма демократии и равенства. Бортовые журналы с кораблей, перевозивших рабов XVIII века, свидетельствуют о том, что условия жизни на таких судах были ужасными, как для моряков, так и для перевозимых рабов. Почти каждый день плавания на таких кораблях приносил новую смерть, и тела рабов просто выбрасывали за борт. Именно из-за таких условий жизни моряков и рабов многие из них с удовольствием переходили на сторону пиратов. Многонациональный состав пиратской команды зачастую приводил к тому, что власти называли их злодеями всех наций. Пираты не боялись взять в свою долю команду моряков разных национальностей. Также стоит отметить, что на пиратских кораблях существовала большая свобода и меньше ограничений. Это отрывало возможность для проявления гомосексуальности, что не всегда было допустимо на торговых и военных кораблях. В основном пираты удовлетворяли свои потребности в отношениях на берегу, иногда обращая внимание на женщин среди своих коллег. Хотя женщины-пираты были редкостью, они иногда присоединялись к пиратским экипажам, переодевались в мужскую одежду и сохраняли свой пол в секрете. Смена одежды на пиратских кораблях была редким событием, что позволяло им сохранять свою тайну. Некоторые женщины-пираты, такие как Энн Бонни и Мэри Рид, зарекомендовали себя как отличные матросы, а затем выявили свой пол в камин-ауте. Две известные женщины-пираты, Энни Бонни и Мэри Рид, были пойманы в 1720 году и приговорены британским судом к виселице. Однако обе использовали уловку в законодательстве. Обнаружив, что они беременны, они воспользовались тем, что закон запрещал вешать беременных женщин. В результате они были отправлены в тюрьму.
Мэри Рид умерла в тюрьме от лихорадки, в то время как судьба Энни Бонни осталась неизвестной. Существует версия, что ей удалось сбежать и дожить до глубокой старости. Еще одной суперзвездой золотого десятилетия был пират, известный как Черная Борода. Просто посмотрите на гравюру с его изображением. Его борода и поза навевают ужас. Черная Борода был настоящим именем Эдвард Тич. Был не просто пиратом, а настоящим королем перформанса. Его выдающаяся высота почти 1,80 м, что, конечно, кажется невелико в наши дни, но в то время было впечатляюще, учитывая, что средний рост мужчин составлял 1,50 м, 1,60 м. Перед каждым нападением Черная Борода разжигал свою бороду и волосы специальным горючим порошком, создавая огненный шедевр, который говорил врагам: «Я твой страшный кошмар, сдавайся или погибни». Интересно, что, несмотря на свою харизму, Черная Борода не был самым успешным пиратом золотого десятилетия по количеству захваченных кораблей. Однако его внешний облик и методы психологического давления сделали его легендой. Черная Борода подтвердился в истории не только благодаря своим действиям, но и как один из образцов пиратской харизмы. Одним из способов устрашения врагов был использованный пиратами черный флаг. На торговых или военных кораблях капитан всегда вел журнал, где записывал все важные события. Именно там, в этих записях, появился символ пиратов – черный флаг с черепом и костями. Ведь в мире пиратов смерть была неотъемлемой частью их жизни, и увековечивать этот факт через символику стало своеобразным посланием врагам: «Сдавайтесь или готовьтесь к смерти». В короткой записи о смерти матроса в журнале капитана рисовались 2 кости и череп. Знак смерти. Своего рода метафора, сопровождающая период моряка на пиратский корабль. Для противников пиратов этот символ на черном флаге был мощным напоминанием: «Сдавайтесь или готовьтесь к смерти». В те времена пираты далеко не всегда были доброжелательными, и многие из них проявляли жестокость по отношению к пленникам. Некоторые пиратские капитаны убивали своих пленников безжалостно, создавая ужасающие истории. В пиратском плену оказавшиеся люди сталкивались с разными судьбами. Пираты не всегда разделяли одни и те же ценности, и встречались истории опущенных судов с капитанами и командами и теми, кто был обращен с крайней жестокостью. Многочисленные газетные статьи того времени запечатлевали разные стороны пиратской жизни. Пиратские флаги представляли собой разнообразие дизайнов, но многие из них были узнаваемы по определенным символам – черепам, скелетам, костям и саблям. Песочные часты, часто встречавшиеся на флагах, символизировали неотвратимость времени. Пираты осознавали, что их собственная жизнь коротка, а смертный частный итог их пиратских подвигов ужасен. Болезни, увечья и казни подчеркивали хрупкость жизни пирата, делая деревянные ноги, крюки и повязки на глазах особенностью в их облике. Теория о том, что повязка на глазу могла использоваться для адаптации зрения при переходе с ярко освещенной палубы в темное помещение, имеет свою логику. Возможность сразу видеть в темноте без времени на адаптацию действительно могла быть полезной в пиратской реальности. Вероятно, у многих пиратов повязки на глазу, крюки и деревянные ноги были следствием травм, полученных в ходе сражений. Во время атаки 2 кораблей пушечные ядра, пронзая деревянные корпуса, создавали острые осколки, которые могли ранить матросов на борту. Это объясняет, почему у многих пиратов были увечья. Несмотря на риски и опасности, многие моряки предпочитали стать пиратами,
стремясь к свободе. Их жизнь была короткой и опасной, но они выбирали свободу под ограничениями, что, возможно, стало главной причиной того, что именно пираты этого десятилетия стали легендами. Пираты этого времени стали настоящими рок-звездами и символами бунта против системы. Они восхищали бедных слои населения, вызывали неприязнь аристократии, которая пыталась подавить их. Пираты проживали свои короткие, но яркие жизни, устраивая на своих кораблях подобие демократии. Их молодость и свобода делали их привлекательными героями для многих. Золотой век пиратства подошел к концу к середине 1720 года. Многие известные пираты были убиты или казнены. В это время выходит важнейшая книга «История грабежей и убийств, учиненных самыми знаменитыми пиратами». Этот труд впервые подробно описал жизнь выдающихся пиратов Золотого века. Его влияние отслеживается и в творчестве многих авторов, сценаристов и художников, формируя типичный образ пирата, который мы знаем с детства. Пираты Золотого века оставили свой след в истории, влияя на восприятие морских приключений и свободы. Благодаря их нестандартному образу жизни и смерти они стали символами бунта, свободы и рок-н-ролла.